Друзья, украинцы, всем вам из Москвы дарю укра... песню на украинском языке. Прекрасная песня. А хочу, чтобы вы помирились. Хочу, чтобы вы поняли, кто ваш враг. Ваш враг богатые, пузатые ваши руководители. И те, которых Путин подкармливал. И те, которых американцы сейчас будут подкармливать. Вам нужно подружиться. Бендера дрался за свободу Украины. Она у вас сейчас есть. На стягах не надо его сейчас носить, он только раздражает. Он дрался за всю Украину, за тех, кто на русском языке, и за тех, кто на украинском языке. На русском языке люди разговаривают, они любят украинскую мову. Нас, нас не заставляли ее учить, а мы все равно ее знали, потому что Шевченко есть Шевченко. Он выше всех Бендер, выше временных борцов. Поэтому самое главное для вас сейчас – подружиться и понять, кто ваш настоящий враг. Несчастные, бедные, безграмотные, замученные люди Западной Украины всегда чувствовали зависть к русскоязычному населению. Прекратить эту зави зависть и подружитесь, это ваши братья, они, никто, ни один из них на Украине, ни один человек на Украине не хочет отсоединиться, да еще прийти под Путина. Зачем им чужой человек? Путин, им чужой человек, им надо искать в своей среде умного, красивого, обаятельного, бедного, но умного человека. И он вас приведет, не будет зависимости ни от нет России, которая сегодня пока богатая, ни от Америки, которая сегодня пока не разрушенная. А останьтесь все живыми. Перестаньте быть рабами богатых. Послушайте, какая красивая украинская песня, какие красивые украинские слова. Цените свой украинский язык, он лучший в мире, цените украинский язык, цените свою страну. Она самая богатая на планете, самый лучший язык. Такое только надо думаться. Убивать друг друга за, за 10 долларов. Ну, ниже нельзя пасть. Сохраните себя, сохраните своих детей. Думайте о будущем своих детей. Listen to the song.